ту ночь снежная буря была такой сильной, что казалось, сам мир замер и затаил дыхание, ветер выл между домами, заметая дороги и судьбы, и когда в дверь известного хирурга Алексея Воронцова раздался тихий, почти неслышный стук, он сначала решил, что ему показалось, он был измотан, завтра его ждала сложнейшая операция, от которой зависела жизнь влиятельного пациента, но стук повторился. Слабый, отчаянный, словно последний крик о помощи, Алексей открыл дверь и увидел молодую кочевницу, ее волосы были покрыты снегом, губы посинели от холода, а в руках она прижимала к себе младенца, завернутого в тонкое одеяло, ребенок почти не плакал, лишь тихо дышал, и это пугало больше всего. «Пожалуйста, всего одна ночь», прошептала женщина, и в ее глазах была не мольба, а обреченность человека, которому больше некуда идти. Алексей много лет говорил себе, что не верит в судьбу, но в этот момент что-то внутри него сломалось. Он молча впустил их, закрыл дверь от воя ветра, дал женщине горячий чай, укутал ребенка, развел огонь в камине и указал на диван. Женщина почти не говорила, но все время смотрела на него странным взглядом, будто знала каждую его боль, каждую ошибку, и это вызывало у него необъяснимое беспокойство. Ночью Алексей не мог уснуть, ему снилось детство, холодные стены приюта, чужие руки и женщина, которая однажды исчезла, оставив его в снежную ночь. Утром дом встретил его оглушающей тишиной, женщина и ребенок исчезли, не было ни следов, ни записки, лишь холодный воздух и странное чувство потери, и только на столе лежала старая, выцветшая фотография, которую он раньше никогда не видел. Алексей взял ее в руки, и ноги подкосились. На фото был он сам маленьким мальчиком, лет 5, а рядом та самая женщина, его мать, которая пропала 30 лет назад, не сказав ни слова. Первый болезненный твист ударил сильнее любого скальпеля. Она вернулась, чтобы снова уйти, не объяснив ничего. В этот момент зазвонил телефон, звонили из больницы, голос дежурного врача дрожал. «Доктор, во время метели на трассе найден младенец, состояние критическое, нам срочно нужен вы». Алексей ехал сквозь пургу, не чувствуя рук. В приемном покое он сразу узнал ребенка, тот самый младенец. Рядом лежала промокшая от снега записка, и слова на ней резали сердце. Второй сокрушающий твист. «Я не смогла защитить тебя тогда, но ты вырос и стал тем, кто спасает жизни. Спаси моего сына и прости меня». Операция длилась бесконечно. Каждую секунду Алексей боролся не только за ребенка, но и со своей ненавистью, болью и обидами. Он вспоминал все годы одиночества. Задавал себе один вопрос: смог бы он простить, когда сердце так долго жило в холоде, и когда монитор наконец показал ровный ритм? Алексей впервые за много лет заплакал. Он вышел на улицу, снег все еще падал, заметая следы. У дороги он увидел женские отпечатки ног, которые обрывались в пустоте. Она ушла навсегда, оставив ему самое тяжелое. Выбор между болью и прощением. Алексей усыновил ребенка, и с тех пор каждую снежную ночь он оставлял свет у двери включенным, потому что понял: иногда один стук в дверь может разрушить жизнь, а иногда научить по-настоящему жить и любить.